Сегодня хотелось бы затронуть такую важную и интимную тему, как подтекание во время тренировок, в прыжках, либо чиханий. Многие девушки считают, что это какой-то дискомфорт и быстро к нему как-то приспосабливаются, но на самом деле это признак дисфункции мышц тазового дна. То есть мышцы нефункциональные, они либо удлинены, ослаблены и не могут сокращаться, либо они в тонусе и не могут удлиняться. Когда мы делаем какое-то движение, либо чихаем, наше внутрибрюшное давление повышается. И если мышцы тазового дна нефункциональны, то они не успевают среагировать или не могут среагировать на вот это повышение внутрибрюшного давления. И, соответственно, происходит подтекание. Хорошая новость в том, что это можно все исправить.